Поставьте лайк и подпишитесь на канал, если вам понравится мой контент. Откуда будете? Я из Москвы, а вы? Живу сейчас в Краматорске, это Донецкая область. Ну, понял. Вы коренной москвич? Ну, можно так сказать. Или все-таки понаехали? Ну, понаехал 200 лет назад. А, не, ну я 20 лет назад из России понаехал в Украину. А это а как, ну, понаехали это как? Ну, ну типа, вы жили где-то там в другой стране или же в другом в городе, другой. и приехали там жить на постоянной основе в другой город. Вот я родом из Хакасии. В другой, и... в другой стране или в городе? Ну, без разницы. Ну, смотрите, я жил в России, Республика Хакасия, понаехал в Краматорск, в Украине сейчас живу. Я понаехавший. Ну, то есть я не коренной житель этого города. А, а я так коренной. Ну, вы коренной тогда, да, я же ничего не имею против. А у меня там родственники там с какого-то города. Ну, с какого-то года. Просто родственники с какого-то города? Ну, из Москвы они еще там белокаменную Москву ну, устроили. А, ваши родственники строители? Нет, они были тут бизнесменами, какие-то шляпные мастерские держали. Я уж не помню. Ну, долгая история. Это у вас, вы живете в Москве, и у вас родственники сейчас бизнесмены? Были. Тысячу лет назад. А, типа у них была строительная компания? У кого? Ну, вы говорите, у вас родственники, строители, бизнесмены. У них магазины были. Нет, они держали мастерские. А, типа они стр... стройматериал продавали. Кому? Ну, вы же говорите, у них магазины были, они продавали. Держали мастерские. СТО. А? Автомобили ремонтировали. Мастерские. Ну, а что, что они там мастерили? У вас какое образование? Я... А какие автомобили 200 лет назад? Я говорю, что они мастерили в мастерской. Шляпы, туфли. А, все, я понял. Вся... Все, вопросов нет. Я просто не услышал, или вы просто там не сказали. Все, я тебя... А, ну, ну. Понял. Я понял. Я понял тоже вас. Ну, задавайте вопросы, эти первые, что вас интересует. У вас электричество, а вы откуда? Ну, про электричество больше, ну, вы Романенко, знаете, такой. Блогеры. Не, не знаю. Он из России или из так Украины? Так вы не знаете, у него 6 миллионов, почти вся Украина подписана, а вы не знаете. А он... Бэтмен, Романенко, Альфа Вега. Альфа Вегас? А он из Украины или из России? С Киев. Слушайте, блогер Романенко, правильно я понимаю? Блогер Романенко. Юрий Романенко. Юрий. Юрий блогер Романенко. Не блогер. Он, он не блогер. А кто он? Забейте. Юрий Романенко. 506 тысяч подписчиков. Вот я смотрю у него канал. Это он. Сколько? 506 тысяч. А кто он? Политический эк эксперт, медийщик, шеф-редактор сайта Хвейля. И просто прекрасный человек. Так написано у него. У, у него? 506 тысяч. А, а Николай Фельдман? Так? Николай Фельдман. Феликс? Николай Фельдман. Никола... Николай... Ф... Каждый... Николай Феликс. Фельдман, а вы знаете, кто у вас министр экономики? И, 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 не экономики, а энергетики. Да подождите, Николай как? Феликс? Ладно, да и не... Вы знаете, кто у вас ну, министр экономики? Ой, энергетики. Не понял вопроса. Кого посадили сейчас всех? В тюрьму. В тюрьму кого-то уже посадили. Не слышал. Не слышал. Посадили, нему, там, посадили или судят? Или его уволили? А, ну, посмотрю. а Я кто... не знаю, судят. А как сам... а отменил Конституционный суд? в Украине. Что вы говорите? Суд конституционный. Что? Отменили или не отменили? Как можно отменить конституционный суд в Украине? Кто глава конститу... конституционного суда в Украине? Не, вот написано, что работает. Кто, кто глава Давайте посмотрим. Давай. Так. Глава конституционного суда Украины. Конституционный суд Украины. Вот. Почему вы что не знаете? Я, ну, Председ... я есть задаю. председатель, это головатый Сергей Петрович. А? Головатый Сергей Петрович. Глава чего? Сергея Петровича. Он глава чего? Конституционного суда Украины. А -а -а, самая главная обязанность Конституционного суда Украины какая? Судья. Что? Судья. Обязанность какая? Соблюдать? Не понял. Какая обязанность, главное, соблюдать Конституцию? У кого? У судьи? У ну, судьи. Ну да, у уж... судей. Ну да, соблюдать Конституцию. Я с вами согласен. А почему не соблюдать? Кто сказал? Кто сказал? Ну, вы говорите, что кто-то не соблюдает... Ну у вас сейчас. У вас сейчас президент просрочился. Почему не соблюдают правила? Это кто сказал? Я сказал. Так у нас же. Теперь ж... я у нас же в Конституции. А? У нас же в Конституции написано, что... Президент остается президентом до прихода нового президента. У нас еще нет нового президента. Он не просрочился, он продолжает выполнять свои полномочия. Смотрите. У него срок истек. Смотрите, 108-я статья Конституции Украины. Срок истек. Президент, истек. Президент Украины исполняет свои полномочия до вступления на, на пост новоизбранного президента Украины. То есть у нас еще нет нового президента, чтобы он пришел и заменил Зеленского. Он выполняет согласно Конституции. Он должен избрать. Что, что вы говорите? Когда у него. Истек... А истекает срок, когда у него. Так он должен выполнять свои полномочия президентские до прихода нового президента. Нет. 108-я статья нет. Конституции Украины. Президент Украины исполняет свои полномочия доступления на пост новоизбранного президента Украины. То есть он выполняет... Если, если, либо... Что? Это как... А, если выборов не будет, то он... У... Бесстрочный. Не, ну нет, выборы, выборы должны... Выборы же выборы адекватно должны проводиться, чтобы люди, у которых есть конституционное право прийти и проголосовать, могли это сделать. Нет. Нет. Что нет. А вы правда так думаете? Ну, у людей же должна быть возможность проголосовать. Вы же сами так говорите. Ну да. Ну, вы в это верите? Что? Вы верите в это? Во что? Ну, что у людей должна быть возможность пойти и проголосовать. Верите это. А зачем мне верить? Я 30 лет так голосую. Где? В Росії. 30 років ви уже ходите на вибори. Народ, я бачу, що ви ще не підписались на телеграм канал, тому бігенько підписуйтесь. Називається він Михайло Медведєв Зомбоящик ТВ. Посилання зможете знайти в описі під цією трансляцією або просто в інтернеті впишіть Зомбоящик ТВ Телеграм. Бігенько підписуйтесь всі. Там я розбираю різні теми, анонси нових відосиків, новини, мемасики. Ну да. За кого голосовали? За Путина. Все 30 лет? Ну да, вы как у нас вся страна так голосует. А вы что, не видели результаты? А в каком году первые выборы произошли в России? Первые выборы кого? Ну, президента. Я уже не помню. Ну, в 96-м году Путина, Путина вы выбирали? Да. Так он же пришел в 2000 году. Его же не было в политике. Да. Его, его не было в предвыборной даже... Он не был даже кандидатом в 96-м году. Как, это как, а какого вы Путина там выбирали? Тот, который Владимир Первый или Владимир Второй, II, Третий? Сколько у вас этих Владимиров? Почему? Когда есть Ельц, о, Ельцин ушел, мы выбрали Путина. Так вы выбираете президента или выбираете просто Путина? Президент. Понял. А выборы как называются? Выборы президента или выборы Путина? Вам как раз. Ну, президента, конечно. Понял. И кто у вас был президентом до прихода Путина? Ельцин, а вы что, не знаю. А после него? Путин. А никто не приходил вместо Путина все время? Куда не приходил? Ну, его кто-то снял на, на вот этом президентском троне. После Ельцина? Да. Нет. А как же Медведев? Ну, был после... По-моему, 2008. Ну, так все-таки типа Путина сменял Медведев. Что? Путина Медведев снимал? Путин чего? Он сменялся с Медведевым. Медведевым. Народ выбрал Медведева. Понял. А почему народ еще раз Медведева не выбрал? Решили, что лучше будет Путин. Понял. А когда вот Путин, ну он все уже типа устанет. Кого будете выбирать дальше? Куда дальше? Ну, если Путин ум, Россия будет существовать? Она... Россия всегда была и тысячу лет уже России. Ты тысяча лет уже России? Ну да. А в каком году она появилась, вот эта Россия? В 1024 году? Угу. О, а кто был первым президентом в той России? Президентом? Ну, тысячу лет назад. Кто был первым президентом в той России, которая была тысячу лет назад? А вы задаете вопрос, был президент? Ну, если Россия существует тысячу лет, президенты же должны быть. А вы, правда, понимаете, о чем вы? Что? Ну, вы, вы вопрос задаете. Вы какой вопрос задаете? Кто был президентом России тысячу лет назад? Ну, вы правда думаете, что этот вопрос правильный? Ну, я знаю, что, И... был, что был раньше типа князь, но его также кто, называли. Кто вам, кто вам придумал этот вопрос? И кто как, как мог быть тысячу лет президент назад? Да не тысячу лет президент был президентом. Я задаю вопрос. Вы мне что спросили? Тысячу лет назад, кто был первым президентом в России? Вам кто придумал этот вопрос? Конституция... Или вы сами его? Конституция задали? Российской Федерации. Там история. Первым президентом, а... или как говорилось раньше царем, был mm -hmm. Ладин первый? Ладин первый. А почему вы говорите президентом? Не, ну типа раньше был, был царь, а сейчас, ой, ну, а сейчас президент. Вот был Ладин Ладиныч. Вы как понимаете, сейчас президент, а раньше был царь? Ну, полномочия те же самые, управлять страной. А, для вас одно и то же, да? Ну, Управляю же страной все время. Какой? Россией вот этой, которой уже тысяча лет. Управ, ну да, управлял, но не той страной. Тысячу лет назад другая страна была. Так вы же говорили, что это была Россия. Она была, но она другая была. В плане, а чем, как она отличалась от современной России? размерами, формой управления. А какие были размеры тогда в России? Другие. Ну, типа, больше размер, поменьше размер? Меньше, меньше, конечно. Потихоньку государства присоединялись к России. Даже не государства, а территории. Территория одна, территория вторая, территория... Третья территории. Они присоединялись и становились крепче и сильнее, и мы поэтому становились. А, а как эти территории и... присоединялись? Приходили и просили. А У они царя. приходили и говорили присоедините нас. Да. да, и также Украина пришла и попросила, да. А что Ладин Ладин? Момент... А что? А что сказал а... царь Ладин Ладинович? А что сказал царь Ладин Ладиныч? Приходите, присоединяйтесь. Слушай, будем вас защищать. А вот этот э, первый царь Ладин Ладинович, он откуда родом? Без понятия. Вы я вам что, историк, что ли? Говорят, что первым царем Вы... был не русский, а был этот э, таджик. Татаджик ну, первым царем э, в России Владимир Владимирович был таджик. А, ну, может быть. Я не знаю, а вам какая разница? Не, я же вам задаю вопрос, это же ваша тысячелетняя история. Да пусть таджик будет. Да я не знаю, в итоге Ленин, вас создал и все. Кого Ленин создал? Государство Украина, он границы очертил. А, а украинцев кто создал? Бог, наверное, не знаю. Ну, откуда вот украинцы взяли и появились? Вот в, этой, в этом государстве, которое Ленин нарисовал на карте. Да не знаю, Екатерина там бегала. Кто? Никто не создал. Б... Вот Екатерины Второй, я так понял, пошли. Кто? Ну, украинцы. Я не знаю, куда вы там, куда пошли. Ну, от Екатерины Второй мы появились. То есть она родила первого... Да года никуда вы там не появились. Вы там бегали, Екатерина создала вам города, построила. Один город, второй, третий. И вот потом там обосновались. А, Ленин... Сталаев... а Ленин потом пришел и сказал, теперь вот это все Украина. Вы какой город? Еще раз. Украина какой город построила? Белгород, Ростов на Дону мы построили, Воронеж построили, Кубань, Курск мы построили. Господи, вы правда так думаете? Ну да. А так... Кто построил Одессу, Николай? Одессу, Одесситы. А, а Николаю Святой Николай. А Днепр. Еще раз. Днепр, Херсон. Ну, Днепр вообще-то там типа вода все время была. И очень Я много понял. было. Короче, идите пи... Почему? Так Днепр появился на потому... реке, потому что Потому что там была большущая скала. А когда шторм идет и омывает берега, появляются какие-то фигуры. Вот так вот и появился город. Ну, не Екатерина, да, построил? Екатерина а, Херсон вы имеете в виду, кто построил? Не создали русалки, кто из написал. Саша, мы не дошли до Херсона.